Известный в Украине политический деятель и политолог Олег Соскин впервые открыто и публично говорит о захвате власти в Украине преступной группой во главе с Порошенко, Яценюком и их окружением в результате вооруженного переворота, названного Майданом. Впервые украинский политик призвал судить нынешнюю нелегитимную украинскую власть за незаконный захват и узурпацию власти как государственных преступников. Власть захвачена какой-то группкой узурпаторов во главе с Яценюком, Яресько, вот, еще какими-то людьми непонятными, которые как бы действуют от лица правительства, кабинета министров, и не имея на то, я считаю, никаких конституционных полномочий, поскольку коалиция прекратила существование. То есть не имеет значения, проголосовали за их отставку, недоверие, не проголосовали. Что мы точно знаем? Мы знаем, что было голосование в Верховном Совете, которое оценило работу правительства как что? Неудовлетворительную. Раз. Мы знаем, что с коалиции вышли радикальная партия раньше, и это было подтверждено, это было зафиксировано, а вслед за ней вышла «Самопомощь» фракция и «Батькивщина». Таким образом, мы знаем, что голосов БПП «Солидарность» и Народного фронта что? Недостаточно для того, чтобы, там нет 226 голосов у этих двух членов коалиции, чтобы коалиция была правомочна, чтобы она была по Конституции легитимна для того, чтобы действовало данное правительство. Итак, правительства нет. Есть просто кучка таких нахальных, очень наглых, людишек во главе с Яценюком, я подчеркиваю, чикагским бухгалтером Яресько, которая выступает от лица правительства. Ну, народ, как говорится, молчит. Хотя же, ну возьмите, люди, у вас же должна дома у каждого быть Конституция Украины. Ну, хотя бы, ну не надо любить ее так, как любят американцы, свой флаг и свою Конституцию. Ну хотя бы просто иногда ее почитывайте, хотя бы 5-ю статью, где четко написано, что источником власти в Украине является народ. И больше никого нету, только народ. И нельзя узурпировать власть от имени народа. Все молчат. Молчат, Верховный Совет тоже молчит, решил пойти, так сказать, на каникулы. Вот первая коллизия, да? Поэтому я считаю, все решения, которые сейчас правительство принимает, они нелегитимны. В принципе, надо арестовать Яценюка как захватившего власть в стране исполнительную на сегодняшний день. Ну это вы жестко, Олег. Ну это правда. Ну так же надо делать. Надо же как-то действовать. Ну вот представьте себе, например, чтобы это было в Греции даже. Я уже не говорю там в Великобритании, да, вот консерваторы не имели бы большинства. Или в какой-либо другой стране. Второй момент, который мы с вами имеем, по сути идет война на Востоке. Каждый день идут боевые действия. Минские соглашения провалились полностью. При этом правительство, ну вернее Верховный Совет и так называемый президент Порошенко, хотя он не президент, он тоже узурпатор, потому что он временно был избран. Почему временно? А как? Ну как это, Олег Игоревич? Ну действующий был... был... Ну что вы уже... Вот Яценюка низвергли и последний оплот стабильности. Действующий президент был Янукович. Янукович не отрекся от власти. Его не привезли в страну, его наоборот выпустили, правильно? Ему дали возможность уехать, увезти деньги. Вот. Мы знаем, смотрите, Азаров вот официально ушел в отставку. Тут все понятно. А Янукович не ушел в отставку. Его сняли незаконно. Его сняли просто в обстоятельствах таких, как бы, которые привела революция. Но его не поймали, его не осудили, его не арестовали. И сейчас его не арестовали. Против него не ведется сейчас суд. Не ведется. Мы не присоединились к Гаагскому трибуналу, чтобы подать документы на Януковича и Азарова. Мы же этого не сделали. Поэтому он был официально избранным, действующий тогда, когда избирали Порошенко. Поскольку срок его полномочий что? Истек, то логично надо провести что? Выборы президента Украины. Немедленно причем. Ничего себе, Олег Игоревич, это вы первый, кто вообще такое сказал просто за последний там год, наверное. Потому что он просто, вот он нелегитимный, этот человек. В любой момент Янукович может вернуться в Лугандонию, сказать, я такой же, как Порошенко. Вы ж меня не осудили? Нет.
Грицак же его СБУ сюда не поймали, не привезли. Смотрите, сколько уже людей переловили, националистов, да? Все тюрьмы украинскими националистами переполнены. А ни одного из этих банды Януковича не поймали. Никого не посадили. Ни одного человека. Один Чечетов вроде как с окна упал, да? И все. А все остальные на свободе. То есть получается, что, значит, характер власти что? Не изменился. А кто его не хочет менять? Значит, его не хотят менять те, кто сегодня при власти. Но они не понимают, что они тоже, а что? Нелегитимны. Это вторая коллизия, которая должна быть.